Вищая польза для других является подобного тела. Вскоре я стану подобен ему. На драгоценной горе самовозникающей изначально мудрости, великом горе был застил дерево праздности, раскинувшее ветви сирхов и бахрисад. Вскоре я также стану подобен ему. Проводник юной луны свет, Гампупа, пришел ради сущности эпохи раздоров. Несравненные пользы для других, драгоценный доход, вскоре я стану подобен ему. Пространство Дармакая свободно под облаком мужчины. Сияет солнце, луна, мудрость и благо для других. Сострадательный мастер из Кама, владыка Дармы. Вскоре я стану подобен ему. Оджра Дарья, мастер Ангагью, источнику благословения. Мы, ученики, обращаемся с просьбой. Исчезнут препятствия на пути к освобождению. Что в будущем мы сможем вести существ по пути. Благодаря силе корней добродетели моей и других существ, взросшенных в прошлом, настоящем и будущем, пусть я всегда во всех жизнях обретаю драгоценное тело ради блага всех существ. В самсаре нирване во всем пространстве, пусть во всех жизнях я буду величайшим из обладающей великой верой, величайшим из обладающей великой преданностью, величайшим из обладающих великим усердием, величайшим из обладающих великой мудростью, величайшим из обладающих великой уверенностью, величайшим из обладающих великим достоинствами, величайшим из обладающих долгой жизнью, величайшим из обладающих крепким здоровьем, величайшим из обладающих великим достоинством, величайшим из обладающих прекрасной формой, величайшим из обладающих великой щедростью, величайшим из обладающих великим состраданием, величайшим из обладающих великими доспехами, величайшим из обладающих великой силой духа, величайшим из обладающих могуществом. Пусть во всех своих жизнях я обретаю волшебное тело, отмеченное знаками и признаками. Пусть я обретаю мелодичный голос Брахмы, наделенный 60 качествами. Пусть я обладаю мудростью, ведающей все, что познаваемо. Сразу после рождения пусть я встречу духовных наставников Махаяны. Встретив их, пусть я доставлю им радость тремя способами. Пусть они никогда не разочаровываются во мне даже на миг. Пусть все благословения в качестве тела речи ума войдут в мое тело речи ум, сделав их полностью совершенными. Пусть во всех своих жизнях, в молодости, я вступаю на путь учения в присутствии Гуру Будды. Пусть я буду способен хранить все виды дисциплины самая. Пусть я прохожу три вида обучения, совершая деяния в соответствии с истинной дармой. Пусть я обрету наивысшие достижения в слушании, размышлении, медитации всей дармы Махаяны. Пусть даже на миг не возникнет ни внешних, ни внутренних препятствий для практики реализации истинной дармы. Пусть я обрету благие качества. Пусть я храню традиции прошлого. Пусть я, дитя, иду по следам отца. Пусть я буду совершенен в реализации пустоты и сострадания. Пусть я обрету двойное благо для себя и других. Пусть возникнет мудрость постижения. Пусть я рассею мрак неведения. Пусть я приму любые обстоятельства как путь к просветлению. Субтитры создавал DimaTorzok
нам дорогом пройдуть. Гиве цова бие цера там цвет. Вчера чембе чуни дембе тен добрая. Силы этих корней добродетели, пусть во всех своих жизнях я великой мудростью постигаю истинность моего дармы. С великим состраданием пусть я буду не способен выносить страдания других. С великим благословением пусть я смогу изменить восприятие других. С великими наставлениями пусть я смогу наделять других существ благими качествами. С великим опытом пусть я смогу вести других по пути. Благодаря реализации пусть я освобожусь. Благодаря состраданию пусть освободятся другие. Пусть настанет подходящее время для появления учеников. Пусть я буду искусен в средствах взаимозависимости. Пусть объект и объект очистятся подобно пространству. Пусть я буду совершенен в практике невыносимого сострадания. Пусть возникнет взаимозависимость действия и результата. Пусть отсеку эгоистичные желания. Пусть я взращу медитацию без предвзятости относительно шести классов существ. Пусть в один миг я узнаю тела, речи и умы существ трех миров, как тело, речи и умы будд трех времен. Силой этих корней добродетельной, пусть во всех своих жизнях я воспринимаю гуру как будд. Пусть моя преданность никогда не ослабевает. Пусть я обрету устойчивость, вере и почтение. Пусть ум соединится с умом Гуру. Пусть я получу все благословения и качества Гуру Будды. Пусть мои недостатки превратятся в достоинство. Пусть я оставлю интерес к этой жизни. Пусть я пойму, что я ни в чем не нуждаюсь. Пусть я почувствую отречение из глубины сердца. Пусть я отсеку привязанность. Пусть мой ум не вовлекает в общественные наслаждения. Пусть мои руки не... Пусть я обрету власть над противоядиями. Пусть я обрету уверенность в едином вкусе. Пусть я обрету безразличие к восьми заботам. Пусть счастье и страдания будут одного вкуса. Пусть неблагоприятные условия станут помощниками. Пусть мысли проявятся как активность. Пусть будет преодолена пропасть надежды и страха. Пусть я буду свободен от отрицания, доказывания, отвержения и принятия. Пусть все возникающие обстоятельства, плохие и хорошие, будут одного вкуса в природе дармы. Пусть без предвзятости я очищу миры. Пусть мое восприятие будет лишено предвзятости. Пусть проявления возникнут как гуру. Пусть проявления возникнут как гида. Пусть проявление возникнет как Дармакая. Пусть проявление возникнет как Дрикая. Пусть проявление возникнет как без предвзятости. Пусть проявление возникнет как иллюзия. Пусть проявление возникнет как взаимозависимость. Пусть проявление возникнет как три драгоценности. Пусть я смогу нести все, хорошее, плохое, и то, к чему я безразличен, макушкой своей головы. Пусть все я и другие владеем любящей добротой привлечения. Пусть мы овладеем безграничным состраданием. Пусть мы овладеем высшим намерением, бодхичитты. Пусть мы познаем равностность себя и других. Пусть мы сможем заменять счастье на страдания. Пусть я смогу нести все страдания других с радостью и воодушевлением. Приняв его, пусть я обрету сострадание, чтобы вершить активности. Пусть с помощью сострадания я приму его как путь. Пусть я обрету единый вкус реализации пустоты. Пусть природа страдания возникнет как великое чистое блаженство. Пусть я смогу отдать все свое счастье другим с радостью и воодушевлением. Отдав его, пусть оно тут же созреет и охватит всю самсару и нирвану. Пусть благодаря этому я очищу все изъяны, овладею всеми качествами и без усилий достигну совершенного блага для себя и других. Пусть я постигну, что знания одного достаточно. Пусть я обрету стабильность в равновесии. Пусть я достигну высшего в шамадхи. Пусть я обрету совершенство в высшем самадхи блаженства, ясности и свободы от концептуального мышления. Пусть я разовью бесчисленное достоинство, так как ясновидение и волшебные силы. Пусть отсеку корень восприятия.
Пусть мысли проявятся, как дармакая. Пусть изъяны проявятся, как достоинство. Пусть запутанность проявится, как мудрость. Пусть я узнаю самсару, как нирвану. Пусть страдания проявятся, как блаженство. Пусть препятствия превратятся в ситхи. Пусть я обрету высшие ситхи Махамудры. Пусть я обрету власть над проявлениями. Пусть я устанавливаю кармические связи без предвзятости. Пусть все эти связи будут наполнены смыслом. Пусть ни одно из действий, несущее пользу или вред, что я совершал по отношению к другим, и ни одно из действий, что другие совершали по отношению ко мне, будь оно полезное или вредное, никогда не станет причиной следования по неверному пути, даже на миг. Пусть все неблагие действия, причины и результаты трех времен, такие как внутренние причины, внешние условия, связи между ними, а также их семена, очистятся прямо сейчас. Пусть с этого момента никакие неблагие мысли и действия, привязанность, неприязнь, омрачение, гордость, зависть, желание, почитание, уважение, слава, самомнение и прочее никогда не возникнут даже на миг. Пусть я без усилий соберу два обширных накопления. Пусть я стану подходящим сосудом для учения и ваджраяны. Пусть я получу четыре посвящения. Пусть я познаю изначальную мудрость. Пусть я смогу хранить самое в чистоте. Пусть я добьюсь стабильности в стадиях зарождения и завершения. Пусть я реализую четыре активности. Пусть я постигну тонкие аспекты причины и следствия. Пусть я постигну, что влечет за собой осознанность. Пусть я познаю, как отказаться от неблагого, принять благое. Пусть я постигну проявление. Пусть я обрету мудрость во внешней, внутренней и тайной взаимозависимости. Пусть я обрету контроль над восприятием других. Пусть я смогу делать обширные пожелания. Пусть все мои пожелания исполнятся уже в этой жизни. Сила этих корней добродетели в этой жизни и во всех моих последующих рождениях. Пусть я смогу без усилий переносить безмерную пользу существам. Пусть я достигну этого посредством шести парамид. Пусть я достигну этого посредством четырех способов взращивания, посредством четырех активностей, посредством четырех безмерных, посредством двух видов обучения, посредством восьми великих ситх. Пусть я осуществлю великую пользу для существ без усилий, невзирая на собственную жизнь и здоровье. Пусть я осуществлю безмерную пользу, не ведая усталости и разочарования.
Özüm gelsin cenan cevada ben dumada çane zobe çangçuk seçe la son yavray gürce hayde dumma yüzüm la ama sanje tamci çeve yönde malıma tada ne doçuşe yolu zobray gürce dayye pabı kumbure ne lama sanje namge namra çulpa sanje meja ba yükici marere la yende ba yürce namga da nyamge korde tamce ge deno daye pence ge çulpa rere tata nido namra yürce nama tatu gashin gula dejin mba ken tanshin çove gune tanwa mba daye vandu yubra yürce Tüzümdü datumadan, töbadan, çembadan, reybe keçi manila, korde malübe, gülü sabba nebe, deva çimbi çimbi, nebe gün tamce dazı, nebe yönden tamce, yansın zobra gözü, dorna lama sanki geçinli malüba, dagi zulmü durdu bray gözü, dövetin abuçi zulmü durdu bray gözü, Çancır geçe bala bu işe çünü bırakır. Şeya gibi çava değil, fera tamcı du. Toba çudu gürba gira gürce. Engince çudu gürba gira gürce. Nyamyon gürce mekara gira gürce. Çotun monge mucu marimba tada gidu topra gürce. Çamnice çancır ge semcumba gürce. Rande sede samba keçi yami cumhara gürce Dove peçe bala mingme la rilbula zo Çubce gela na nyepra gürce Neda gönda nyemo ha Şenge samcırı nyemba peşi vara gürce Seda vanda da longe da korce bra gürce Yalbo da lumbo da zimo da mamba da sobe Dova rikcu ye zimce damce Vandu de buray gürce Lami kocar gürba Kuncu ye bubami Sange ye temba şiva Nacur ye kula Dova la zo Simce yonla nebe Dumba ce tamce Sarcu gürce Durna lüma isum ye Çavadan çevadan Simce ye temba şiva Cumhara gürce Geve çava tela dene, sera tamce do, namra tova, lamdo longra gürce, nyemo ba lamdo longra gürce, lamce lamdo longra gürce, kurva duma lamdo longra gürce, naca lamdo longra gürce, şiva lamdo longra gürce, dazinlu tombra gürce, duma la kendo meda ora gürce, Kipa çüge şedo mecu bray gürce Lace vondu nü bray gürce Parce lambu lom bray gürce Sem la vondu bray gürce Namva la vondu bray gürce Cumva la vondu bray gürce Bela vondu bray gürce Nyembomba la vondu bray gürce Nyembo la vondu bray gürce Doğa işi la vondu bray gürce Çile jila van dobra gürce Çöba jila van ucela van dobra gürce Maba la van dobra gürce Mela la van dobra gürce Zucu la van dobra gürce Пусть обрету власть над изначальной мудростью. Пусть обрету власть над дармой. Пусть я обрету власть над умом и ветрами. Пусть я в совершенстве владею взаимозависимостью. Пусть я обрету власть над всеми рождениями живыми существами. Пусть я обрету власть над смертью. Сила этих корней добродетели. Пусть ни в одной жизни я не умру в негативном состоянии ума. Пусть я не испытаю страданий смерти. Пусть я умру в радости, с осознанностью и контролем. Пусть я узнаю светоносность в первом борду, достигну пробуждения Дармакая для личного блага. Доведя до совершенства необращенное сострадание, пусть восприятие других я смогу сотрясти самое.
Бардо становление. Пустил с Бардо, как Бардо. Пусть я вижу свое тело, как тело чистой мудрости. Пусть я очищу все миры, как божество. Пусть пламя светоносности сожжет все отпечатки явлений. Пусть врата чрева будут закрыты. Пусть я обрету контроль над осознанностью. Пусть я приму намеренное рождение и принесу огромную пользу другим. Пусть я обрету 6 качеств. Пусть я обрету качество божественного ока. Пусть я обрету качество божественного уха. Пусть я обрету качество памятования о прошлых жизнях. Пусть я обрету качество видеть умы других. Пусть я обрету чудесные качества. Пусть я обрету качество исчерпания мрачений. Пусть я обрету 5 очей. Пусть я обрету телесное око. Пусть я обрету божественное око. Пусть я обрету око Дхармы. Пусть я обрету око пробуждения. Пусть я обрету око мудрости. Пусть я приму проявление как путь. Пусть я приму самадхи как путь. Пусть я обрету власть над чандали. Пусть возникнет блаженство. Пусть возникнет тепло. Пусть возникнет состояние свободы от концептуального мышления. Пусть каналы станут блаженными. Пусть возникнет самадхи блаженства и пустоты. Пусть днем я обрету власть над иллюзорным телом. Пусть я обрету власть над снами ночи. Пусть я обрету власть над светоносностью. Пусть я обрету власть над переносом сознания. Пусть я обрету власть над Бардо. Пусть отсеку корень восприятия. Пусть реализация свободы от крайности возникнет благодаря мирному самадхи. Пусть я реализую гневную активность посредством гневного самадхи. Пусть желаемое необходимое проливается дождем благодаря самадхи величине. Пусть я обрету власть над проявлением благодаря абсолютному самадхи. Пусть я исполню все, что желаю, благодаря самадхи настойчивого усердия. Пусть я обрету высшие обычные ситхи. Пусть я обрету влияние на даки. Пусть я обрету власть над состраданием. Пусть я достигну кая всевидения всех аспектов. Пусть я подчиню за намеренных существ. Пусть я обрету контроль над тремя мирами. Пусть я доведу все свои деяния до совершенства. Пусть я буду искусен в методах мирской взаимозависимости. Пусть я обрету достижение гневной активности. Пусть учение Будды распространяет и процветает. Пусть оно никогда не приходит в упадок. Пусть все злобные существа, что вредят учению, будут усмирены. Пусть я удовлетворю нужды и желания всех существ. Пусть мои обращения и мысли будут усмирены. Пусть мои богатства и наслаждения льются подобно дождю. Пусть я обрету власть над всем, что проявляется и что не проявляется. Пусть все ложные проводники будут устранены. Пусть осознание и непостоянство возникают в моем естестве. Пусть я помню о смерти. Пусть я потеряю интерес к этой жизни. Пусть я откажусь от 8 забот. Пусть я освобожусь от всех привязанностей. Пусть мой ум станет податливым. Пусть я смогу использовать свой ум. Пусть мой ум обратится к дхарме. Пусть что бы я ни делал, становится дхармой. Пусть я исполню любые намерения в соответствии с дхармой. Пусть мысли, противоречащие дхарме, не возникнут даже на мгновение. Доведя до совершенства любовь, сострадание, бодхичитту, пусть я не принесу пользу существам, бесконечным, как пространство. Сила этих корней добродетелей, пусть во всех моих жизнях привязанность будет осечена со всех сторон. Пусть я пребываю в местах уединения. Пусть я разовью качество беспредвзятости. Пусть я обрету совершенное владение непредвзятым состраданием. Пусть я обрету способность приносить непредвзятую пользу существам. Пусть моим зависимость возникнет без предвзятости. Пусть я оказываю помощь без предвзятости. Пусть я постигну, что проявление и ум не раздельны. Пусть я оставлю цепляние за проявление как за реальность. Пусть я осуществлю все намерения, желания и нужды. Пусть возникнет всевозможное благо, радость и счастье. Пусть все внутренние и внешние препятствия умиротворятся. Пусть я обрету все превосходные богатства и наслаждения. Без привязанности и цепляния пусть я доведу до совершенства три вида даяния. Пусть я украшу всех существ во всем пространстве, как свое украшение.
Пусть я приношу Божьим существам покаяние постей самсары. Пусть я приведу всех омраченных, необращенных существ к созреванию и освобождению, как тех, кого требуется укротить. Подобно обширности моих земель, пусть я обрету влияние на все три мира. Подобно размеру моих доспехов, пусть я никогда не испыту усталости и расчарования, даже на миг, неся пользу существам. До тех пор, пока самсара не опустеет до самых глубин, пусть я всегда буду счастлив и воодушевлен. Силы этих корней добродетелей, пусть все корни добродетелей трех времен созреют в этой самой жизни. Пусть все плоды моих пожеланий созреют и исполнятся в этой самой жизни. Пусть они будут безграничны, как пространство. Пусть они будут равны пространству Дармадату. Пусть они будут равны мандале, всего познаваемого в трех временах. Пусть они длятся, пока не опустеет самсара. Пусть мои деяния будут исключительно для пользы существ. Если кратко, силы этих корней добродетелей, пусть я прямо сейчас телом стану равен всем победоносным трех времен, всем гуру их линиям, всем собраниям жест-юдамов, дакини, защитников дармы, ситхов, практикующих дарму иным. Пусть я буду равен им в силе речи, пусть я буду равен им в семи ула, ума, пусть я буду равен им в продолжительности жизни. И пусть я буду равен им в чистоте земли. Пусть я буду равен им в деянии. Пусть я буду равен им в количестве эманации. Пусть я буду равен им в мудрости. Пусть я буду равен им в уверенности. Пусть я буду равен им в могуществе. Пусть я буду равен им в изначальной мудрости. Пусть я буду равен им в сострадании. Пусть я буду равен им в чудесах. Пусть я буду равен им в ясном видении. Пусть я буду равен им в принесении благом существам. Благословение чая. Garbage on the chair.